Слово вам. Вступное слово. Добрый день, уважаемые журналисты. Э, спасибо, что пришли, спасибо, что пригласили. Э, вот. Э, ну, сегодня у нас такой словам, сказать, знаменательный день. Мы собралась сборная Молодежная сборная, скажем так, с чистого листа, с нового листа. И мы, да, вот с ребятами пришли, и хотим вы сказать на лист, сразу наперед, что и мы всегда открыты для вас. Мы а, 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 готовы к общению и, всегда, и, мы не закрыты. Что касается от нас, спорта, хотите, пожалуйста, всегда, молодежная, всегда. Молодежная, мы, листа, мы для вас открыты и готовы к общению. Ну, если есть вопросы, мы с удовольствием ответим, что вам всегда открыто для вас. Приходим от питания, называйтесь и кажите, кому Евгений Савчук, информационный портал «Футбол». Руслан Петрович, скажите, пожалуйста, вот, как Вы оцениваете вот, уровень э, соперников, которые будут на предстоящем турнире в Турции, вот, насколько они позволяют проверить и готовность сборной? Как вы, вы сопоставили их э, с уровнем соперников, которые будут э, Спасибо. Сычок, я Славу, что ворус, то, мы сказать, смотрим на уровень соперников, операция, мы смотрим на себя, мы на которые больше в Турции, которые что мы соперников, что мы хотим видеть, ребят, какую игру мы хотим видеть, и, в общем, больше мы ориентируемся на себя, и просто для, рамы, в для соперников, нас, скажу откровенно, с точки зрения и важно, однозначно, в любом случае,

na da da уже неударность Ну, конечно же, со своей стороны мы свои требования по дисциплине объявим и ну, однозначно это будет, скажем так, наверное, не сувора, но чтобы ребята понимали, что там, что можно, что нельзя, дисциплине. Это уже не Ну, конечно же. Вопрос футболистам, в частности Алексею. Еще не закончилась, не закончилась первая часть чемпионата. Как у тебя сейчас? Есть ли переживания за сегодняшнюю игру э, матча морского И ребятам вопрос, за кого вы будете сегодня болеть? Максиму и Жене? Ну, Попросы, ну с переживаний нет, сейчас, может быть. У... свой матч. Почему? Не закончилась первая часть чемпионата. Надеемся, что Арсенал сможет Если в, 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 в матче конечно, будет Вопрос, за кого сегодня матч смотреть? Максиму и Женя. Еще питание Я болею за Не первая часть Арсенал И в даже для новомания вопрос к главному тренеру. В списке вызванных всего лишь два нападающих, это отражение кризиса в этом ампула в украинском футболе, или, быть может, тактические соображения. И вдогонку вопрос, когда была встреча с Андреем Шевченко, была ли какая-то договоренность со всеми главными тренерами, что по мере прогресса футболиста он может перемещался, там, скажем, с на Ю-19, Ю-20, Ю-21 в украинском футболе, или последнее это все впереди. Да, вопрос, когда да, да, встреча да, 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 с Андреем Шевченко, когда все какая-то договоренность? что, а, что с да, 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 если и это в национальной сборной, она немножко но вопрос даже не в этом. Есть у нас нападающие достаточно, но вы знаете, что так еще проходит у ребят у 20 и у 19, поэтому а, что мы расставили приоритеты, но это важнее, нас, поэтому и, немножко, и, на, на сегодня мы имеем вопросов, которые у нас. Вопрос даже не в этом. Есть э, у нас... Э, еще питание? Вы знаете, что... Руслан Петрович, Валерий Новобранец, Сбирнаком. В списке которые, игроков, которые вы пригласили, есть игроки, которые впервые оказались в национальной сборной, то есть они не, не прошли институты юношеских сборных как для начинающего тренера, с моей точки зрения, это довольно ну, смелый шаг. Будет, будет ли продолжение в этой это истории, другими словами, списки, есть ли у вас еще кандидаты вот такого плана, знаки, которые, которые не были задействованы не в юношеских сборных планы. То есть они не, ну, не ну, прошли институт. Что это, сборных и ну, Начинающий Конечно, лучше это бы нас было нас бы, если бы они проходили. Но надежно, так, специфика молодого футболиста иногда бывает такова, что он у вас еще проявляется лучшее там какой-то период времени с этими ребятами, которые ну, мы Поэтому мы смотрим на сегодняшние показатели, на то, как они на сегодня готовы на конкретные спорты. Лучше бы поэтому если бы они проходили. Мы уже, скажем так, взрослые завтра мы, даже сегодня мы хотим играть в национальный сбор. Поэтому мы делает? смотрим, ребята, наверное, больше не на то, как мы смотрим на большой то, -то, да, показать, -то, на -то этап юношеский, там, молодежный сбор, да, Мы да, смотрим на сегодняшнего показателя. Мы ну, уже, скажем так, просто... показали, ну, естественно, мы пытаемся и ищем однозначно и мы будем этим заниматься мы будем искать смотрим за всеми ребятами которые будут соответствовать нашим требованиям и уровню молодежной сборной естественно мы однозначно для нас. мы много работаемся и ищем однозначно и мы будем этим Руслан Петровичу, добрий день? Дуже приємно бачити вас на Олімпійському Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до розширення географії молодіжної збірної? Я маю на увазі, в яких містах ви б хотіли грати, куди б ви хотіли поїхати, і вболівальникам яких українських міст, які вболівальники яких українських міст можуть найближчим часом розраховувати на те, щоб побачити у себе молодіжку. і Що для цього потрібно? Скажіть, будь ласка, як ставитеся до розширення географії молодіжної збірної? чтобы моя молодежная сборная Места, была представлена по всей Украине. Поехать, а, и где и это возможно, чтобы популяризация была не только и была в Киеве, и а в а, Киеве, Еще а, для ты, Я да, хочу, чтобы мы да, мы у нас первая игра, политически, я думаю, это не секрет. очень, чтобы была будет официальная по всей Украине. В Запорожье. То есть, нам, в принципе, хорошие условия достаточно комфортные, мы, к этому очень рады. Э -э, очень бы хотелось бы, э, сыграть в Днепропетровске, в Днепре, да? Э -э, то есть для меня это не, не просто город, я с удовольствием будет да. молодежную сборную это есть, все зависит там, от переговоров, наверное, да, да, да. не только от моего желания. Вот. А, Львов очень тоже интересен. Да, я всегда хотел еще быть с футболистом, с удовольствием приезжал в Львов. И, и с, есть, как там поддерживают, наверное, да. Ну, просто мурашки, когда они говорим, когда полный стадион заполнен. Поэтому будем стараться, скажем так, по, -по максимуму использовать максимум городов, которые нам предложат наши организаторы, потому что вы же сами понимаете, что не все от нас зависит от нашего желания ну, тоже. А, а уже известно, кто будет капитаном сборной. Это будут ваши решения или будут выборы? Ну, я думаю, что это в ближайшем будущем мы определим. Так, не Но хотелось бы, нашу чтобы нашу нашу это было мое решение, я хотел бы, чтобы это было в совокупности всего нашего коллектива, тренерского штаба, футболистов, чтобы это, это так, был решение, тот лидер, который будет, будет максимально... Да, в Скажем так, такої <реш> твердо клас характер можуть сіріб за собою тут в же теплі хорошої контакти з тренерським составом штабом і авторитетом, щоб наша добра добрий день. Ви вже казали, що ви розмовляли з Андрієм Шевченком у його команді у збірній <пирай> завжди є традиції. Там новички співають, або вони разом проводять якісь вечері. Вже є якісь традиції у молодіжній збірній? і так само для хлопців. Чи якщо вони будуть, буде якась така вечірка, можливо, коли вони всі будуть співати, представлятися, розповідати, у чого краще так познайомитись і створити атмосферу І у завжди є що вони бочки проводять якісь Вже є якісь традиції і так само для хлопців. Чи якщо вони будуть, і буде якась така вечірка, можливо, коли всі будуть співати, представлятися, розповідати, у того, щоб краще так познайомлятися <звучить> і та <не> створити команді. <звучить> Может, какие-то другие традиции, но они обязательно будут. Однозначно, это коллектив для нас, повторюсь, я с ребятами, скажу, что собрание, это то же самое, что Семья, коллектив, это очень важно. не знаю, для меня это больше, чем половина успеха. Может, какие-то быть дружными, максимально концентрированы. Для меня это даже важно, что... Некоторі зелета. Ми ті ж ті хлопці запитаємо, що ви любите, якщо не співати, якщо буде дійсно така якась разом вечеря, як будуть за себе представляти, що для вас, як ви себе представите команді, щоб було дружна атмосфера. Максимально концентрировано. Кожен по черзі відповідає, давайте. Я думаю ребята все с другом знакомы и не надо еще улыбаться. Я не будет Какая-то Здравствуйте, я такой. Все с другом знакомы и У меня был такой это было по Я думаю ребята все с другом знакомы и не как вышло? очень. перебивали много раз. Юга. Я тоже пел, но у меня не сильно получилось. Поэтому, не знаю, мы обсудим с командой и посмотрим, какие традиции но у меня были. Вы все был. это? Было. Можем заверить, был. что мы найдем талант. Руслан Петрович, учитывая, что грядет ваш дебют как тренера молодежки, а нет ли у вас определенных чувств, может, возможно, волнений, если вспомнить ваш дебют молодежки как игрока в начале 2000-х, возможно, что-то вот похожего похожее ощущаете? я вам скажу, что я волнуюсь? Я вас обманываю конечно у меня присутствует Но волнение, ощущение, что что хороший может быть, вот это а, новый вызов для меня, а, и, нет, и я очень надеюсь на если своих помощников, а, что, что то же самое мы, ощущение. Ощущение. И мы и действительно и будем от той одной семьей, которая хочет одного результата с нашей стороны, что мы попытаемся максимально быть ребятами коммуникабельными и иметь максимум и наш наши требования да, так к ним, чтобы помочь им в достижении их целей в первую очередь, да, но ну, цели, я думаю, мы прекрасно знаем, и ребята тоже самое хотят, да, ребята тоже не хотят максимально а, оставаться просто молодежным спортом, мы хотим им помочь, чтобы они играли в национальный спорт, иметь максимум времени, наш наши требования. Володимир Ласенко, телеканал поверхності, ЮНІСУ спільне запитання до наставника. Перше, зрозуміло, що бувають вимушені ситуації, але зараз на турнірі в Туреччині є можливість поекспериментувати, чи будуть деякі футболісти використовуватися не на своїх позиціях. Ну, наприклад, Лібійко може зіграти центральним захисником, опорником, починав центральним атакуючим підзахисником і так далі. І Запитання, який нього стан, так, він зіграв матч, але перед цим були проблеми з м'язом Стана, наскільки він готовий, тому що нападник тільки два готові

Мальчик эксперименты что процессы вам посмотрят. Что касается вашего вопроса по руси, но едет на сбор, посмотрят врачей еще, да, но вчера забил. Я думаю, что все в порядке, хорошие эмоции, положительные, поэтому все будет хорошо. Чие на Тоді касается... дякуємо вам за прес-конференцію и успіхи в Натальи. Дякую показать. Я думаю, что все в і хороші эмоції, положительные, поэтому все будет хорошо признать.